Всем привет, дорогие друзья, с вами Димон. И перед началом этого ролика хочу пропиарить канал Влад Раша Team Sky. Прикольный канал, я вот посмотрел некоторые видосы. Да я прям на ваших глазах возьму и сейчас и подпишусь. Да. И на его канале вы увидите только Minecraft P. Ну, по крайней мере, что я тут полистал. Хотя нет. Здесь еще есть Фредди 3. Но, короче, канал прикольный. Надеюсь, вы подпишетесь, поставьте лайк под его видео. А так, мы начинаем. И сегодня я начинаю рубрику обзор механизма. Да, лучше включить. Обзор механизма. И сегодняшний механизм у нас будет механический камин. Да. Это механический камин. Сам он. Да. И сегодня я даже вам покажу, как он работает. Смотрите. Когда мы нажимаем на кнопку, у нас активируется редстоун сигнал и идет огонь. Это один из самых простейших механизмов, по крайней мере, как я думаю. Но и он недолговечен. Да, через некоторое время он потухнет. Ну, конечно же, без декора я не обошелся. Я вот тут так по сторонам декорировал. Да. Ну вот, видите, погас. Можно там поставить на зарек, чтобы он не... Ну, вы поняли, не потухал. И вы видите здесь раздатчики, редстоун и 2 меча. Всего-то вам понадобится для... Ну, я поставил здесь эти рамки, чтобы не палить наши дроперы. Всего лишь, даже вы сможете, наверное, выживание построить. Берете какой-нибудь камень, ни в коем случае не доски, они сгорят. Берете какой-нибудь камень, для декора желательно железные прутья, 2 раздатчика, 3 редстоуна, 1 кнопка, в раздатчиках у нас зажигалки. Кстати, ребят, как поставить на раздатчик редстоун? Стоите на shift и ставите. Ну, для тех, кто не знает. И, в принципе, ставим сюда. Ну, можно еще тут декорировать. Что-нибудь в рамках поставить. Нажимаете, и идет такой звук. И у нас идет огонь. Да, желательно его ставить не в месте, которое может гореть, а в каком-нибудь там каменном месте. Ну, какой-нибудь там данжи. Ну ладно, в принципе, если вам понравился этот видео, тогда поставьте лайк, подпишитесь. Вы не обращайте внимания на вот это, что сзади меня. Это попытки моей сестры повторить вот этот механизм. Всем удачи, всем пока.